Тож ситуація в медійній та культурній сфері за минулий рік стала і більш напруженою, і водночас більш цікавою до гостьової студії «Еспресо Тіві. Останнім часом приходять люди, які у 2014 році зробили вагомий внесок у нашу спільну перемогу і продовжують це робити. Одною з таких людей є Світлана Тарабарова. Співачка вітаю вас. Здравствуйте, Крістіна. Добрий день, дорогі люди. От всієї душі хочу поздравить всіх з праздників і пожелати міра. Дякую за приємні побажання. Думаю, що вони обов'язково збудуться і у наших телеглядачів у вас так само. Дякую. Тож підсумки 2014 року. В який, який момент цього року став для вас найбільш переламним. Він був тяжелим для нас для всіх. Він нас змінив. Пройшла перезагрузка. Ми вже не будемо такими, як були. И мы стали иными, другими, мы стали лучше. И мне это кажется прямым касается напрямую, касается музыкантов, артистов, творческих людей, которые несут в массу посредством своей музыки, своим творчеством, какой-то месседж. То есть мы все изменились в лучшую сторону. Год действительно был тяжелым. Но я предлагаю помнить всем только хорошее мы стали сильнее и использовать это как бы на благо своей родины, с музыки, нашей музыки. Давайте делать классные вещи, которые будут нас поднимать в глазах мира. Ну, от конкретна ваша творчість з усіма подіями, що сталося в нашій країні, вона набула певного такого нового відтінку. І я знаю, що ще під час анексії Кримської, коли з'явилися перші блокпости, в тому числі в Херсонській області, ви були одною з перших, хто приїхав до наших хлопців з концертом. Розкажіть трошки про це. Действительно, я живой человек, я, как и все, переживаю. И тогда, это было 8 марта, я не могла сидеть сложа руки. Я была в Херсоне у родителей. И тогда еще слово волонтер никто не знал, блокпосты никто не знал, никто не знал, что вообще происходит. Но я знала, что на границе с Крымом, Херсонская область, стоят уже ребята. Они стояли тогда около двух недель, было холодно. И мне хотелось как-то поддержать их. Я загрузила в машину с друзьями колонки и маленький пульт. И мы через интернет, через соцсети нашли командира этой 79-й аэромобильной мобильной бригады и связались и предложили развеселить их, поднять их боевой дух музыкой. Я Пела для них, ребята были очень благодарны, и я запомнила это на всю жизнь. Сейчас эти ребята, насколько мне известно, в танецком аэропорту их называют киборгами. Тоже мы запанились на вашему, наверное, первому такому. Майже фронтовому концерті, який стосувався хлопців, що були на блокпостах вже між Кримом та Україною. Я знаю, що ця історія має продовження і що ви отримали багато схвальних відгуків від наших захисників. Деякі з них зараз в Донецькому аеропорту, це наші кіборги. Розкажіть історію про маршала конкретно. А, Маршал дуже веселий, добрий чоловік і. И... Mm -hmm. Ну, я не знаю, что рассказывать. Просто хороший человек об этом обычно не говорят. Все ребята там хорошие, все такие, которыми наши герои, ими нужно гордиться. Тогда 8 марта родилась песня «Мир всем», и ребята, так сказать, были первыми, кто ее услышал. Уже позже мы сделали большой социальный проект, предлагали людям на листочках А4 написать «Мир всем». Это как четкая позиция о том, что нам нужен только мир. Акция облетела весь мир. Позже я решила даже альбом назвать «Мир всем», который который презентовала в Краматорске 30 сентября на праздник веры, надежды и любви. Мы ездили поздравлять ребят на блокпост и дарили им маленькие альбомы. Они, конечно, говорили, что им они ни к чему, потому что слушать негде, но сказали, что как только доберемся домой, будем слушать. У них появилась еще одна цель добраться домой живыми. Ну і трошки для наших телеглядачів я все-таки скажу, що конкретно, от якщо річ іде про нашого захисника з позивним, з позивним маршал, то він для Світлани записав, здається, якщо я не помиляюся, відео відповідь на ваш виступ і на вашу пісню. Uh, Ні, не зовсім. Він просто поблагодарив мене великим-большим постом. В Фейсбуці і сказав, що помнять, люблять і очі ценять. вот що... ми не забуваємо їх є к ним, зван... їм пісні і виставив Повертайся живим, то тобто, виступлення моє. Це вже це вже така друга здається пісня, ваша монументальна mm. у вашій творчості. От ви знаєте, така велика різниця між тематикою. Перша пісня називається Мир усім. Таке враження, що насправді прові про війну ви тоді ще, от в повному масштабі, ще не думали, і раптом з'являється, повертайся живим в нових умовах, в яких ми опинилися, коли важливо просто пам'ятати і вірити в те, що наші хлопці повернуться живими із фронту. <тас> Які відгуки у цієї пісні? Действительно, разница колоссальная. Тогда, когда я писала мир всем, мы надеялись, что еще никакой войны не будет. Но потом жизнь и история начала диктовать нам свои правила. И опять я не могла сидеть сложа руки, написала песню «Повертайся живым». Это месседж всех матерей, женщин, сестер, дочек, си, с самым главным о том, что нашим солдатам возвращайтесь живыми. Я выпустила ее анонимно, я очень боялась, что люди начнут обвинять меня в том, что я пиарюсь на войне, в том, что я там как-то... да. Но выпустила анонимно и предложила людям, если вам нравится песня, просто отправьте смс на 565, номер украинской армии, помогите нашим солдатам. И уже позже эту всю акцию люди назвали как смс-волонтерка, поддержали. Они начали снимать видео на эту песню, выкладывать документальные ролики, поддерживать ребят. И, ну вот, в принципе, потом уже чуть позже люди догадались, что это я пою, и с тех пор Очень благодарят. Я пою і просто пою. Тобто, вашого конкретного відео на цю пісню ви поки що не створювали, так? Ні. Чи немає такої потреби, тому що люди настільки відгукнулися, що фактично вже все описано і сказано щодо цієї пісні говорю до того, що у нас є відео. видеоряд э, с целью песни. Если можно, нашим глядачам презентуйте, будь ласка. Так, действительно, люди своими руками, без чьей-либо помощи начали монтировать совершенно сумасшедшие ролики, видеоклипы с вертолетами, с постановками. Даже есть видео, где танцуют солдаты во Львовском институте. Поэтому, друзья, давайте посмотрим на творчество людей и хочу сказать один месседж, что это делаем мы все вместе. Очень круто, когда я, а вы — видео. Ну то ж, давайте подивимося. Юный хлопчина, сердце горячее, Не смог больше просто мовчати. Коли все навкруги грабували страну, Ты пішов за свободу стоять. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки, та зима наче чи пекло, дивичин барикади, він лише пам'ятав слова мати, повертайся живий! Чуєш, люби, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.

Стихно дым і з распахнутым серцем обіймеш сиву, мати. Я ж казав: повернуся живим, повертайся, живим. Думаю, не один раз ще наші глядачі українці і не тільки переглянуть це відео, знайшовши його в інтернеті. Світлана, дякую вам за е, таку натхненну роботу. Це фактично крик душі. Може, ви якось прокоментуєте це відео, тому що воно фактично зібране і в тому числі із відгуків на пісню з від інтернет-користувачів на веб-камеру. Дівчата співають хлопцям. Це. Это... это так сентиментально, но в одноц это прекрасно. Да, каждый раз, когда я смотрю, честно вам скажу, слезы на глазах. Но две стороны медали. Одни слезы радости, другие слезы горя. Слезы радости от того, что мы все вместе. Мы другие, мы объединяемся и мы. Вы представляете, сколько всего хорошего мы можем сделать, объединившись. С другой стороны, слезы от того, что этот кошмар. Не прекращается, но я уверена, осталось чуть-чуть, совсем чуть-чуть, и все это будет как страшный сон. И мы пройдем эти испытания, и обязательно все парни вернутся живыми. Это самое главное. Сейчас время быть сильными, понимаете? Не будьте равнодушными, объединяйтесь, протягивайте руку помощи. Только это дает нам силы жить. Все будет хорошо, друзья. Спасибо вам за вас. Я думаю, що так і буде обов'язково. В які міста на, на фронт на Донбасі ви їздили останнім часом з концертами, і е, з ким ви виступаєте, з ким співпрацюєте от саме в цій своїй волонтерській такій діяльності творчій? На самом деле огромное количество людей, артистов, объединившись, ездят в госпитали, ездят и на блокпосты, и дарят свое тепло солдатам, которые так в этом нуждаются. Последняя поездка наша была в город Луцк, где мы пели для раненых которая сейчас лечится в госпитале. Это был женский батальон. Маричка Падалка организовывала это все и присоединяла к себе сильных женщин, которые хотят и могут помочь своей силой слова и силой мысли, я не знаю, голосом. Мы читали стихи, пели им песни, а в конце мы спускаемся к ним и обнимаем. Іх, тому що найважливіше це тепло. найважливіше, важне, в чому нуждаються наші мужья, чоловіки, синов'я, це тепло, женське тепло. Вот так мы ми і скрашуємо їх будни. будні. Це що стосується цієї території України, де зараз слава Богу, мир. А вот именно э, районы прифронтові, фронтовые Донбас, как э, давно вы там были? Або связывались, або делали какие-то свои внески в творчий напрям туди. Mm. Делается параллельно еще очень много дел, о которых даже говорить не нужно. <laughs> То есть, как правильно сказать... Делай добро и молчи про него. Но скажу, что мы не сидим сложа руки, пытаемся помогать. Последний раз это было 50 километров от Донецка, Дзержинск. Есть такой город. Было страшно. Но не советую молодым девочкам ездить туда. Все -таки... Не, не советую это. Нет, -то. только с проверенными людьми, пожалуйста потому что совершенно недавно был концерт во Дворце офицеров, и подходит ко мне маленькая девчонка с ранами на лице и говорит: Вот нас обстреляли там, там-то, там-то. Я говорю, зачем вы туда поехали? Передать торт. Я говорю, с кем вы туда поехали? И она начинает говорить мне: я понимаю, что она была совершенно не защищена. То есть помогать нужно грамотно. Я о чем? Звоните в организации, которая знает четко, куда едем как защищены и кто поддерживает. Не делайте это самодеятельностью, ну, не превращайте помощь э, волонтерскую в самодеятельность. Все нужно делать грамотно, чтобы, не дай бог, не пострадать. Вот. Тож Светлана Тарабарова приймає, бере активну участь у политическом політичному нашего, житті цього часу в нашей країні. Але, Світлано, деякі наші... Виконавці, співаки, зірки займають трошки іншу позицію. Вони називаються позицією нейтралітету. В той же час їздять з концертами в Росію. Як ви до цього ставитеся? Чи, чи отримуєте ви пропозиції звідти? Я так розумію, що ви їх звичайно не приймаєте. Да, скажу за себя дійсно на даний момент, всі пропозиції, которые поступають по поводу концертів, діятельності ще чого-то я. Ну, отказываюсь. Не время сейчас, и это как-то немножечко нечестно. По поводу своих коллег, я заранее прошу у всех извинения за них, ну, как бы, если я имею такую силу и такую возможность, может быть, они еще не одумались, может быть, люди разные бывают. Но я уверена, что их сердце растопится, ну как бы лед в их сердце растопится, они, одумаются, вспомнят, что здесь близкие родные люди, это все-таки родная земля, и ее сейчас нужно защищать. Нельзя быть в сторонке, это плохо. Дякую вам, Светлана, за, за такую теплую беседу сегодня в нашем эфире, все ще в ефірі, эфире. И, если можно, очень коротко, новорічне приветствие для наших телеглядачів. Конечно, родные мои дорогие люди, я хочу пожелать вам Прежде всего, крепкого здоровья – это главное. Когда есть здоровье, тогда есть силы решать любые проблемы. Во-вторых, я хочу пожелать вам чуда. Верьте в чудо, оно обязательно сбудется. Берегите близких, будьте благодарными людьми и договоритесь с собой, потому что с мира внутри тебя все начинается. С Новым годом!